На этом примере, где стадо загоняют загон, можно наглядно увидеть, как работает энергия и почему мы в технике фэн-шуй «Летящие звезды» очень много внимания уделяем дверным проемам. Как мы можем увидеть на видео, компрессия и концентрат энергии собираются в дверных проемах вольера, и аналогичным способом энергия собирается в дверных проемах наших квартир. И эта концентрация, эта активация, в зависимости от того, где она находится по отношению к нам, очень сильно влияет на события в нашей жизни. Эта активация может быть благоприятной для нас, а может быть для нас неблагоприятной. Познакомиться с техникой фэн-шуй «Летящие звезды» можно на моих видео-каналах в плейлисте «Фэн-шуй для начинающих».